Батл Храпаков Никита, аматоры, комплекс номер 2. Согласен. Вес 20 килограмм, блинчики 10, итого 40 килограмм. Никита, чуть-чуть вперед штангу, чуть-чуть. Вот так, да. Считаем, помогаем, поддерживаем. Готов? 3, 2, 1, поехали. Подсказываем, остальные. Ну что? Готовы? Поочередно рук, прыжки на коробку, коробка очень аккуратно. 3, 2, 1, поехали. Аккуратненько, не спеша, опускаем двумя руками. Димон, сгибай ноги. Коробочкой очень аккуратно. Ну что, ты сгибаешь? Да? Да, просто ноги начали. Ну все, ну все, молодец. Конечно. Отдыхай, порастягивайся, или ты уже. Не, я сейчас. Давай. Ты на опене регистрируешься? Ну да. Конечно, конечно, мы же будем ехать на Гераклион. Да, а где я ссылку? Ну, gamescrossfit.com. Ты должна знать на память, эта татуировка должна быть. Она в другом месте. Потом как-то увидишь. Я просто туда не всегда могу посмотреть, не хватает гибкости. Напарник тоже крайне сложный. Напарники ссыкленные, боятся. Да ничего, нормально. Ты поняла, что Никита такой высокий. Если честно, даже думала, что 15. Ну, я так. Нормально, нормально. Ты молодец. Здорово. Хорошо. Коряво делал? Ну, классно, что ты Растеры классно, корявые? классно, что классно сделал, молодец. Растягивайся, можешь байк куда-то еще. Ага. Сейчас только байка не хватает. Коробка аккуратно, ребята. Хорошо, Никита, расслабляй руки. Первый раунд говорит? Да. Хорошо, молодцы. Больше ногами подтянуть. Держите отметку, как можно ближе к себе. До последнего штанга на груди, выталкивай плечами, только потом руками подхватывай. Выталкивай плечами. Хорошо, Никит. Давай, не подержи. Хорошо, молодец. Давай. Последняя минута работает. Работаем.
Давай, каждое повторение будет читаться. Молодец, давай, кирпич. Стоп! Хорошо.